Стиральная машинка Канди, да? Старая, итальянская, хорошая, но 20 лет все-таки. Крутится четко, но громко. Шутка, подшипники меняем. А ну крутни еще раз, чтобы слышно было, как гудят подшипники. Это они уже без смазки, шарики. Это вовремя человек обратился, поэтому нету ни люфта, ничего. Просто еще пару месяцев, и они уже там ходили в